В саду растет земляничка. Везде по саду растет земляника лесная. Но единственный минус в том, сейчас в этом году дожди, трава прет, косить надо каждую неделю. И то есть не получается ее сохранить. И она выкашивается вместе с травой. Потому что ее там нереально ее просто выбрать, эти кустики. Это вот пучочек муж обкосил. И вот она, земляничка. Ну, пахучая, обычная лесная земляничка. И что странно, много птиц клубнику воруют, прям не дают ей поспеть. А землянику почему-то не трогают. А клубнику это вообще только-только где-то краснеет, все, сразу же крадут. И черешню, клубнику, вишню, все, тут надо закрывать. За ними не успеешь. Вот такая красота.